конъюнктивит, из-за этого постоянно ну, какие-то вот мелькания были, как будто бы вот что-то попало, или ресницы, или что-то вот муть такая вот. У меня даже я не поняла сама, что я крашусь, и у меня вот этого состояния не было. Вот. Потом, значит, вот при приеме омеги, нашей омеги, у меня вот улучшилось состояние бронхов. То есть у меня кашель прям вот практически быстро, мгновенно уходил за сутки. Вот. И иммунитет, естественно, повышается при этом. Немножко утомляемость перестала. Вот. На работе уже сижу более-менее свободно, потому что постоянно какие-то болезненное состояние в костях, потому что мы много сидим за компьютером, естественно, тазобедренные суставы уже не хотят нормально двигаться, а тут я начала замечать, что я вот по креслу не елозю, как обычно это делала. И, кстати, вот у нас батончик появился, бар, и я его несколько дней только принимаю, и у меня вот артроз коленного сустава, и как-то, вот я даже Нургуль сказала, говорю, такое ощущение, как будто бы у меня щелчки перестали там, а то постоянно идешь и думаешь, сейчас вот щелкнет, а это очень больно. И такое ощущение, как будто сейчас что-то, либо разрыв будет какой-то, либо перелом. Вот. А это вот 2 дня я уже хожу спокойно и как бы это забыла даже про это. Вот. Хотя я всего вот недолго принимаю этот батончик, что там 4 или 5 дней.